хочу вас познакомить с очень и очень стильным нашим клиентом, которого зовут Виталий, представитель компании Ponad. Виталий лет 6 назад, наверное, да, обращался уже в нашу компанию. 8 лет назад мы собрали для Виталия Hyundai Porter, да, который по сей день ездит, выглядит просто изумительно, потому что мы тогда не поскупились и сделали максимальную комплектацию фургона. И плюс Виталий заботится об автомобиле так, что он выглядит просто сногсшибательно. Поэтому Виталий повторно обратился в нашу компанию с вопросом подбора какого-то маленького каблучочка. Расскажите, как все прошло, остались ли вы довольны? Да, очень прошло все замечательно. Большое спасибо автосалону Кирилла Сухина, да. Желаем ему процветания, как говорится, больше продаж в данной сфере, да. Спасибо. А автомобиль мы приобрели замечательный, он его комплектовал холодильником, да, минусовую температуру. До минус 18. Да, минус 18, да. Сделал хорошую нам будку, как говорится, да. Все замечательно, мы довольны. Спасибо большое, Кирилл. Обязательным условием было сохранение кондиционера, да? Да, поэтому мы выбрали электрический холодильный агрегат Thermo King B100. Он здесь замечательно будет работать, он с хорошим здесь запасом. Машинка получилась изумительная. На нашем канале будет обзор этого автомобиля. Поэтому, если хотите аналогичный, обращайтесь в нашу компанию. Обращайтесь, ребята, супер. А что вы что будете возить? Мы будем продукты питания, колбаски для жарки гриля, немецкие колбаски для жарки гриля. Если вы хотите купить вкусные колбаски, то обращайтесь в компанию Ponad. Виталий вам в этом вопросе поможет. Звоните. Так что до новых встреч. Побольше таких добрых и стильных клиентов, как Виталий. Спасибо вам, Кирилл. Спасибо. Всего доброго.